выносим требу, благодарение, конструкцию, загадаем после сердца желание, благодарность за то, что благодарим небо, и потихоньку пускаем по одному. Это очень серьезный обряд единения с природой. Главное божество славян род. Естественно, находится природа. По одному бросает требу костер. И давай возносится. Сон. Такая тишина, потому что каждый находится наедине с собой, наедине с природой. Это очень серьезно. Если отнести к этому серьезно, то любое самое, скажем так, сокровенное желание